ребята, с вами я, Тимофей, и сегодня мы хотим перезаписать Counter Blocks, потому что в прошлой серии мы записывали Counter Blocks, и у нас не получилось записать ролик, потому что у нас... Так, сюда. И у нас он Сюда? не загрузился. И мы сейчас хотим его перезаписать. Погнали. Так, погнали. Так, я себе заказал новую. Я с другой стороны обойду. У нас жесть, то что там происходит? Я вообще ничего не понимаю. У нас как бы жесткая стрельба, баба. Ой, блин, что происходит? А я как ниндзя просто так вот прошел тихенько, никого не вижу, вообще никого. А! Стреляй, блин! А там один поджидает нас, один поджидает. Да, куда? Блин, у меня одно хп, пацаны, у меня одно хп. Если меня сейчас кто-то тронет, я просто откикнусь. Я на БТРе сейчас сижу. Так, я слышу, они где-то на Б. Стоп, что? А кто плент-то не ставит, алло? Блин! Отпукаться можно, что так пугать-то? У меня чуть Передовые сигналы не пропукались. Ну, я тебя умоляю, убей его. Да, хорош! Короче, ребята, ну я не знаю. Честно сказать, мы первый раз не получилось у нас... У нас, короче, не получилось перезаписаться, потому что, ну, мы его загрузили, а нам выдала ошибку, что мы его не загрузили. То есть там было написано ошибка загрузки. И мне предлагали лишь его удалить. У меня не было выбора его удалить. Ну, я его и удалил, собственно-то, и все. Мне пришлось перезаписывать все заново. Но хоть это ничего и не значит. Но все равно, ребята. Так что я не знаю, кто меня смотрит, я вообще даже без понятия. Я туда вот просто флакуху закинул, гранатку, и все. Ай! Ай-яй-яй, флешка. Так, тихо, там пытаются еще меня подстрелить. Так, там с балкона сбили. Что? Где? Так, пацан, ставь плент. Где? Подождите, а где? Я что-то вас не понимаю. Где кто? А, я понял. Он просто вон там стоит. Ты, господи. Нет. Давай, ну нет! Мышка, ну нет. Ну что ты сделала, а? Ну почему? За что ты меня так не щадишь? Блинский, что мы сделали вообще? И все это из-за одного игрока лишь. Ну ладно, мы и так не должны расстраиваться, потому что мы супер команда, мы должны всегда справляться в любых ситуациях, даже если нам надо что-то сделать важное. Ну, короче, не важно, сейчас мы просто будем выбирать, и мы теперь за контртеррориста, потому что это уже невозможно. Короче, ребята, мы сейчас... Кстати, ребята, я хочу сказать, что большое вам спасибо, что вы смотрите мой канал, потому что я его только начал выпускать, я не знаю, что мне дальше уже снимать, Я бы что снимаю, я, конечно, понимаю, что я бы что снимаю, но я, конечно, не могу принять разных историй, какие мне ролики снимать, что мне вообще снимать.
И я, конечно, все понимаю, но, ребята, если меня смотрит Ваня Макаров, потому что ему привет передаю, потому что у него хороший канал, он сильно старается, и реально он хорошо старается, потому что мы пытаемся всячески ему помочь, всякие ролики снять с ним. Так что ему я передаю привет. А мы пока сейчас идем вот пушить всех. На Б не ставьте. Ну это же ясно, что вы на Б ставите. Ага, вы еще и на А поставили. А я понял. Он здесь умер. Вы это видели? Он там вот сейчас был. Ну, короче, это однозначный проигрыш в том, что я не успею добежать. Ну да. Абсолютно правда, что они поставили это все на Б. Блин! Но я двоих все-таки завалил, но все равно у меня 13 поинтов. Ну ладно, давайте себе купим Мах-7 и, к примеру, двойные береты. Потому что, я думаю, у них-то и 30 патронов, потому что у меня на них даже скина нет, и вообще. У меня почти весь инвентарь почти состоящий из статрекового аркана и все такого. Ну да, ребята, мой инвентарь, конечно, мало стоит, но все равно, ребята, у меня даже нету ножа. Ну хоть и просто когда я раньше отдавал кому-то перчатки, я просто помню, когда мне раньше отдавали перчатки. И я, конечно, могу сказать по поводу этого. Потому что, я не знаю, мне, честное слово, не хотелось отдавать свои перчатки, которые я только первый раз заработал. И сказать реально, мне не очень понравилось то, что я отдал свои перчатки. Ну, хоть и они не были моими, и некрасивыми они были. Так что зачем они мне вообще сдались, я не знаю. Ну, я, конечно, знаю, что сейчас кто-то тут план поставил. Но это абсолютная правда. Нет, меня завалили. На А. Ну, ребята, я не знаю, я сказать честно, реально, я не знаю, что мне делать, по сути, по всему. У меня просто тут ролик записывается, я не знаю, что мне еще делать, как бы. Я хочу, чтобы вы меня поддерживали в каждую минуту, в каждую секунду, ну, хоть не знаю, там у меня. Блин, ну что вы за, извиняюсь, какие-то какушоиды. К нам уже и люди-то подсоединяются, вон, видите. Жалко, что вот нельзя подсоединяться к другим игрокам. Но смотрите, у нас тут теперь-то больше. Теперь это будет массовая перестрелка по полной программе. Ну, короче, ребята, кто хочет со мной потрейдиться, пожалуйста, я не против. Я смогу спокойно отдавать скины, которые мне даже не нравятся. Если у кого-то нет ножа, вот, пожалуйста, охотничий нож ножа, пожалуйста. Конечно, он 1000 стоит, но все равно. 1000, конечно, хранить себе можно. Что? Подожди, он просто калашником мне хедшот зарядил? Подожди, то есть вы хотите сказать сейчас, что он мне хедшот просто зарядил, да? Ну да, типа того. Знаешь, если сейчас там просто перестреливалось, я не знаю. Вот, посмотрите просто на мой инвентарь. У меня почти есть АВПшки, все арканы, и гранаты, все такое, но это еще все не то, что мне надо. То, что